Сегодня будет видео про кассетный камин, который мы обкладывали кирпичом. Вот. Тут даже можно и не говорить, вон какая шикарная эта самая вещь. Очень красивая, гармоничная. Собственно, вот центр притяжения всего дома теперь будет. Значит, изначально заказчик хотел сделать его под отделку, но потом, когда увидел такую красоту, то решил оставить так, как есть. Начали очередной проект. Здесь будет кассетный камин. Здесь входит аж, по-моему, 4 или 5 рядов забутовки. 2 ряда забутовки, еще 2 ряда, пойдет чистовая кладка. Значит, раньше мы у этого заказчика уже строили банную печь, вернее портал для банной печи. Сегодня отрежем лишние шпильки торчащие, заварим болтики, чтобы не откручивались, и будем ставить. Поставим тут под нее посадочное место, вырежем в кирпичах, и все будет в ажуре. Сделали такую проходку для конвекции в соседнюю комнату. Теплый воздух от камина будет поступать туда. Вот сюда ставим трубу. Так, не дать. Часть туда и часть через решетки, которые здесь будут установлены с двух сторон. Вот так будет труба. Подрежем ее по длине. За 6 дней обложили кассетный камин. Такая красота. Сегодня сейчас еще заказчик привезет решетки. Вот туда их установим с двух сторон. Это средняя часть ниша. Планируется под штукатурку. Вчера заказчик сказал, что может быть оставит ее так. Сделали вот такой узел прохода прикрытия. Короб из силиката кальция в 2 ряда. Ну все, объект, можно сказать, построен. Трубу установили. Сейчас будем сдаваться. Это Андрей, заказчик камина. Мы уже здесь второй раз. Первый раз делали банную печь, да? Портал для банной печи устанавливали. Теперь вот сделали камин. Как вам камин? Очень, очень хорошо. Если буду что-то еще делать, обязательно позову. Не забывайте подписываться на канал, жать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. И пишите комментарии.